Привет, я Стас Давыдов. А первое видео прислал Тони Глюк один. Это был чудесный солнечный день и ничто не предвещало беды. <звы> Нет, ну понятно, что здесь должно было произойти что-то неожиданное. Но чтобы вот это? Да на него с таким же успехом мог пятитонный пингвин упасть. А каково тому парню, который под крышей сидел? 거는, <-oro> <run decoration> да из тех кирпичей, которые он там после себя оставил, можно газеба построить. <pr Hoe tofu> <presidency> <compatível> Ну, теперь парни ожидает развивающая фантазию игра. Придумай правдоподобную отмазку для родителей. Он может сказать им, что крыша тоже захотела купаться. А вы заметили, как аппетит на стол ломается? Мне фиг дурь мается, надо столбы нормальным цементом укладывать, а не соплями с глиной. А, да, пока помню. Э, гамак дома. Ни в коем случае. И это хорошо. <связать> И мы переходим к познавательной страничке «Культурные традиции народов мира». Рассмотрим такую интересную азербайджанскую традицию, как мейхана. Мейхана — это речитативная импровизация. Короче, это такой азербайджанский народный рэп-баттл. Серьезно, у них даже в 20-е годы свой тупак был. Алиага Вахид. Так вот. Ты кто такой? Давай, до свидания. А ты кто такой? Давай до свидания. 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 Ты... Знаете, это все, конечно, очень странно и ржачно, но я лучше оставлю при себе свои шуточки. Не очень хочу острое кавказское блюдо себе куда-нибудь.

Твой рейс, давай до свидания. Ала, ты кто такой? Давай до свидания. Мой милый мозг, давай до свидания. Э, привет, я Елизавета. Ты кто такой? Давай до свидания. Ты кто такой? Ну я. Давай до свидания. Э, до свидания. Есть? Есть? Ну тогда давай до свидания. Гитлер сделай гайль до свидания. Не, а что вы на меня так смотрите? До свидания! Короче, схема такая. Берешь любую фразу, добавляешь к ней Ты кто такой, давай, до свидания, и все. Ты Мейхан Маста. И это хорошо. Третье видео прислал чувак с таким ником, что мне его даже называть не хочется. Многие ждут чемпионат Европы по футболу, который в этом году пройдет в Польше и Украине. Так вот, китайцы, видимо, тоже очень ждут. Аж целый музыкальный клип по этому поводу сделали. Да-да, это китайский мультик. А если заваленный Биг Бен, горящий Колизей и погнутая Эйфелева башня вызвали у вас подозрений, то не прикидывайтесь дураком. Вызвали. Давайте посмотрим дальше, как китайские аниматоры видят европейский футбол. <music> Вам не показалось, это действительно какое-то китайское видение прощения славянки. И да, это судя по всему сборная украинских азиатов, которые играют в футбол, с... судя по всему, темными силами. Так хорошо, что у китайцев такой непредвзятый взгляд на Европу. Только это, ну, э, Вторая мировая, она кончилась еще в 1945-м. Ах, да, у них же там это мультике еще и мехи есть. И просто катастрофически не хватает тентаклей. Ах, да, пока помню. Э, поездка в Китай. Даже не думать. Угу. И это хорошо. А, да, если кому интересно, я сегодня в Питере на мероприятии. Подробная информация здесь внизу в описании. А вопрос прислал Антон Петров. Антон Петров, чтобы получить футболку, проверь свою личку на Ютубе. Кто сильнее Чака Нориса? Кто? Кто сильнее Чака Нориса? Свои интересные ответы оставляйте в комментариях здесь на ютубе. На этом все, с вами был Стас Давыдов, подписывайтесь, ставьте лайк, видео на обзор присылайте вот сюда в раздел на обзор и давай до свидания. Итак, зачем нужен пакет для пакета с пакетами? Кто залезает это такой азербайджан короче это такой азербайджан азербайджанский короче это такой азербайджанский короче это такой азербайджанский азербайджанский короче это такой азербайджанский народный battle короче это такой азербайджанский не так же что-то было опять нет короче это такой народный азербайджанский азербайджанский короче это такой народный азербайджанский да что ж такое? Азербайджанский Могу же сказать Народ... Короче, это такой народно-азербайджанский... Что-то все равно не так Короче, это такой азербайджанский... Короче, это такой азербайджанский... Да что ж такое, как с этим бороться? Как? Азербайджанский, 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 Азербайджанский. Короче, это такой народный азербайджанский азербайджанский народный. Короче, это такой азербайджанский народный. Короче, это такой азербайджанский народный рэп-баттл.